В минувшую субботу, согласно метеосайтам, проливной дождь должен был начаться в полдень. Поэтому у мозырских участников республиканской акции «Чистый лес» времени на раскачку не было. С самого утра оперативно приступили к посадке сеянцев. Фронт работ – участок номер 27 Боковского лесничества. Задача – высеять десятки тысяч сеянцев сосны и березы. В этой акции «Чистый лес» принимает огромное количество человек, потому что все заинтересованы восстановить леса. Здесь, в Боковском лесничестве, мы сегодня садим лес, это квартал 27. Здесь было вырублено главное пользование. Лес уже перестоянный, его нужно было пустить в переработку, чтобы он не испортил свои качества, не потерял свои качества на корню. Поэтому мы пустили его в переработку. Но сегодня наша миссия – это восстановить этот лес на площади 9,6 гектара. Будут высажены сеянцы сосны, селекционные сеянцы сосны в количестве 42 тысячи штук. И сеянцы березы с нашего питомника тоже 18 тысяч штук. Деревья были вырублены в этом году. Здесь находился перестоялый, то есть биологически старый лес. У деревьев старость тоже неразрывно связана с болезнями, поэтому вырубка – вынужденная мера. На смену приходит новая жизнь в виде сеянцев. Такой вот цикл. В акции традиционно принимают участие представители районной администрации, предприятий и организаций. Некоторые на полезное мероприятие взяли с собой детей. Я хочу посадить деревья, сделать так, чтобы помочь лесу, восстановить этот лес, сделать доброе дело. Прогнозы синоптиков не оправдались. Нетерпеливый дождь не дождался полудня, а начался гораздо раньше. Но субботнику быть. Кипучая деятельность не давала участникам акции замерзнуть, а еще грело то, что все это на пользу району. Для посадки леса это очень хорошая погода, потому что саженцам нужна влага для того, чтобы они хорошо прижились и быстро пошли в рост. Поэтому погода идеальная. Ну, а в плане того, я думаю, что мы уже привыкли к любой погоде работать. Ну и тем более, что республиканская акция «Чистый лес» у нас проводится регулярно в районе. И с каждым годом участников становится больше и больше. И сегодня вы видите, что на вот этой площади почти 10 гектар у нас собрались и военнослужащие, и депутатский корпус, и Белорусский республиканский союз молодежи, и, в принципе, чиновники и служащие наши, и все, кто пожелал и посчитал нужным принять участие в этой акции. Впервые проведение акции «Чистый лес» Министерство лесного хозяйства инициировало еще в 2010-м. Этот год юбилейный. Это одно из самых массовых мероприятий, как экологической направленности, так и в плане развития корпоративного духа. Наверное, каждый становится сильнее от того, что в коллективе, мудрее. В коллективе, неважно при какой погоде, мы все сажаем лес. Поэтому это еще укрепляет наши и взаимоотношения, и дружбу, и отношения к земле, к природе, и к нашей мозырщине, которая, в частности, вот в данном году вообще расцветает. Очень приятно это все видеть, но надо уметь работать, надо уметь и то, что делаем, конечно же, беречь. Еще пару лет назад мозырские леса столкнулись с серьезной проблемой – нашествием жука-короеда. Уже можно говорить о том, что ситуацию удалось стабилизировать. Наиболее действенным способом оказалась санитарная вырубка зараженных деревьев. А порубочные остатки измельчаются до состояния щепы. Вредитель лишается кормовой базы и погибает. Спустя время на место вырубленного больного леса высаживаются молодые сеянцы. Причем посадка смешанная. Сосну чередуют с березой, высаживают и дуб. Восстанавливаются и те участки, на которых деревья были вырублены для последующей переработки. Всего за 2020 год в Мозырском районе восстановлено более 1000 гектаров. Очень много людей откликнулось на эту акцию. И, конечно, это приятно, потому что лес – это наше богатство. И последние годы, конечно, вот в связи с этим короедом было повреждено много лесов. Но благо, что люди понимают и участвуют в этих акциях, и благодаря этому мы те площади, которые повреждены, они как бы восстанавливаются. Я думаю, что благодаря этому мы оставим следующим поколениям мозырян, людей Мозырского района, хорошие леса. Важным событием 2020-го для лесной отрасли стало и строительство пеллетного завода. Это утилизатор невостребованной древесины. Кора, стружки, опилки в процессе переработки превращаются в древесные гранулы, пеллеты, которые являются наиболее востребованным биотопливом за рубежом. Виктория Синицкая, Вячеслав Приписнов, телеканал Мозырь.